Вот подошла к концу первая рабочая неделя, и можно подвести кое-какие итоги. Всю эту неделю, все 5 дней, я занимался исключительно монтажом теплых полов. В первый день я пролил стяжку специальным упрочняющим составом, потом нарезал штробы и на прочный плиточный клей укладывал кабель теплого пола. Вот, в принципе, и все, чем я занимался всю эту неделю. Но удалось заработать кое-какие деньги. Ну что, на этой неделе мои работы закончены. Пятница вечер, суббота и воскресенье я не работаю. А сегодня удалось заработать 8500. Неплохо. И итоговая сумма за неделю получилась 37 340. Я иду с опережением.